О Богу. Тропинка жизни, сколько здесь труда, Шаги отмерены порой слезами, И каждый миг идет нелегкая борьба. А сколько же идти? Притяжность измеряется и днями, и годами. Пора тропа проходит через лес густой, Окутывает все тревожный мрак, И кажется, что не дойдешь, как тяжело тогда. Надежду изгоняет страх. Бежишь и падаешь. Встаешь, изнемогаешь и вновь идешь. Вперед, только вперед. Ведь где-то там уже конец. Туда дорогу направляешь. Там Иисус, открыв объятия, с нетерпением ждет. Бывает так, что море надо переплысти. И волны страха, и тревог всю веру разбивают, на сердце трудно, силы нет, что продолжать грести, и все мечты желания с надеждой вместе потопают, и, кажется, уже конец окончен жизни путь, но неспокойно на душе. Что ж дальше ожидает? И в этот миг. Христос протягивает руку, Чтоб не позволить утонуть. Он укрывает час беды, Он от несчастья избавляет. Все дальше идешь. И вот пустыня на пути, Но все же движешься вперед, Назад не отступаешь. Хоть солнце палит, И от горячего песка изранены ступни, но для решительных шагов Остатки сил в не собираешь. Ну а когда приходится по горам пробираться, Когда же, как хочется от горечи бессилия кричать, Через скалы, через ущелья, Через острые каменья нужно просуваться. Бог путь такой дает, чтоб веру испытать тропинка жизни. Здесь есть, есть все, и грозы, ураганы, и солнышко, цветы. Над пропастью греха здесь есть мосты, здесь есть укрытие, здесь есть сражение с ветрами. Но как бы ни было, крест надо всем нести. Тропинка жизни — о, как же важно правильно пройти свой путь, хоть через скорби, трудности, но все же с Богом. Как важно слиться с Иисусом, в Нем раствориться, чтобы не свернуть с дороги истиной, которая ведет с облачным чертогом. Тропинка жизни, сколько здесь труда, но каждый шаг — то приближение к цели — Тропинка жизни приведет однажды нас туда, где вечный мир, куда открыл Иисус с любовью двери. Аминь.